Всем привет! Сегодня попробуем развести костер в зимних условиях. Для этого нам понадобится немного коры березы, хворост и дровишки. Я это уже все подготовил, кору нарвал. Сейчас все сложим и будем пробовать разводить костер. Выкладываем хворост шалашиком над березовой корой. Березовая кора очень хорошо загорается и дает большой жар, так что должны дровишки схватиться быстро. Ну вот, подожгли кору, и по мере разгорания хвороста будем подкидывать дровишки покрупнее. Ну вот, наш костерок успешно разгорелся. Теперь мы не замерзнем и не придется есть холодную тушенку. После того, как костер вам уже не нужен, не забудьте засыпать его снегом. Одним словом, потушить. Это обязательно.